Богородице прилежно ныне притецем, грешней смирении преподем, покаяний зовущей из глубины души, владычице помози, наны милосердовавши почися, погибаем от множества прегрешений, не отврати твоя рабы тщи, тябу и едину надежду има мы, славу Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков, аминь. Не умолчим никогда, Богородица, силы Твоя глаголицы недостойней. Аще бы Ты не бы предстояла моляще, кто бы нас избавил от толиких бед, кто же бы сохранил до ныне свободны. Не отступим, Владычица, от Тебе, Твоя бурабы спасаешь и присну от всяких лютых. Воду прошед, яко сушу египетского зла избежав, израильтянин вопиявший, избавитель ли Богу нашему поим. Пресвятая Богородица, спаси нас, многими содержим напастьми к Тебе прибегаю, спасение искию мати, слово и дева, от тяжких и лютых мя спаси. Пресвятая Богородица, спаси нас, страстей мя смущает при лозе, многого уныния исполните мою душу, умери от рукавицы, тишиной Сына и Бога Твоего, всенепорочная, славу Отцу и Сыну и Святому Духу, спаса рожчую Тебя и Бога молю, Дева, избавите семи лютых, к Тебе бы ныне прибегая, простирая душу и помышления, и ныне и присно, и во веки веков, аминь, недугающе телом и душею, посещение божественного и промышления, от Тебе сподобие едино Богу Мати, яко благая, благага же родительница, небесного круга верхотворче, Господи, церкви зиждителю, Ты меня утверди в любви Твоей, желаний краю, верных утверждения, едини человека любче. Пресвятая Богородице, спаси нас, предстательство и покров жизни моей я полагаю Тебя, Богородительница Дева, Ты мя укормико пристанище Твоему, благих виновна, верных утверждения, едина всепетая. Пресвятая Богородица, спаси нас, молю Дева, душевное смущение, и печали мои я бурю разорите, Ты, Богоневестная, начальника тишины, Христа родила и седина пречистая, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, благодетель родши добрых виновного, благодеяние богатства всем источи, вся бы можешь, яко сильного в крепости, Христа родши Бога блаженная, и ныне и присно, и во веки веков, аминь, лютыми недуги и болезненными страстьми истязаему Дева, Ты ими помози исцеление, бо неоскудное Тя знаю, сокровище пренепорочное, неиждеваемое. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, спаси от бед рабы Твоя, Богородица, яко все побози, к Тебе прибегаем, яко нерушимой стене и предстательству. Призри благосердием всепетая Богородице, на мое лютое телесе озлобление, и исцели души мои я болезнь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, славу Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков, аминь. Моление теплое, стенание уборимое, милости источниче мирове прибежище, прилежного пиемцы, Богородице, Владычице, предвори, и от бед избави нас, едино вскоре предстательствующая. Услышу, Господи, смотрение Твоего таинства, разумех дела Твоя, и прославив Твое божество. Пресвятая Богородице, спаси нас, страстей моих смущения, кормчую рожчая Господа и буря утеши моих прегрешений, Бога невестная,
Пресвятая Богородица, спаси нас, милосердие Твоего бедну призывающую подождми, я же благосердо грошче и спаса всех поющихся. Пресвятая Богородица, спаси нас, наслаждающийся пречистое Твоих дарований, благодарственное воспеваем пение, ведущий Тебя, Богоматерь, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, надре болезнему и я и немощи, низлежащими, яко благолюбиво, помози Богородице, едино преснодева, и ныне и присно и во веки веков, аминь, надежду и утверждение, и спасение стену недвижему, имущися, всепетое неудобство всякого, избавляемся. Просвети нас по велению Твоими, Господи, и мыслью Твоей высокую Твой мир, подашь нам человека любче. Пресвятая Богородица, спаси нас, исполни чистое веселье сердце мое, Твою нетленную дающую радость, веселье росшее виновного. Пресвятая Богородица, спаси нас, избави нас от бед, Богородица чистая, вечная росшая избавление и мир, всяком приимущий. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, разрешим глупые прегрешения моих, Богоневеста, просвещением Твоей светлости, свет росшая божественный и привечный, и ныне и присно во веки веков, аминь, исцели чистые души мои я, неможение, посещение Твое Господовшее, и здравие молитвами Твоими подождми. Молитву пролию ко Господу, и тому возвещу печали моя, яко зол душа моя исполнися, и живот мой аду приближися, и молюся, яко Иона, отли Божие возведи мя. Пресвятая Богородица, спаси нас, смерти и тли, яко спасал есть, сам себя издав смерти, тлением и смертью мое естество, я-то бывшее, Дево, моли Господа и Сына Твоего врагов злодействия избавите. Пресвятая Богородица, спаси нас, предстательницу Тя живота вем, и хранительницу тверду Дева, и напасти решащую молвы, и налоги бесов отгоняющую, и молюся всегда тли страстей моих, избавите мя. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, яко стену прибежище стяжаком, и душ всесовершенное спасение, и пространство скорби отроковице, и просвещением Твоим присно радуемся, о Владычице ныне нас, от страстей и бед спаси, и ныне и присно, и во веки веков, аминь, на одре ныне немоществу и лежу, и несть исцеление плоти моей, но Бога и спаса миру, избавителя недуга вросшее, Тебе молюсь, благой отли недуг, восстави мя. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, спаси от бед рабы Твоя, Богородице, яко все по Бозе к Тебе прибегаем, яко нерушимой стене и предстательству, призри благосердием сипете, Богородице на мое лютое телесе, озлобление исцели, души моя болезнь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков, аминь. Предстательство христиан непостыдное, ходатайство ко Творцу непреложное, не презри грешных молений гласы, но предвореко благая на помощь нас, верно зовущих Ти ускори на молитву, подщися на умоление, предстательствующе присно, Богородица чтущих Тя, нимом иные помощи, нимом иные надежды, разве Тебе, Пречистая Дева, Ты нам помози, на Тебе надеемся и Тобою хвалимся, Твои будет мы раби, да не постыдимся, не веримя человеческому предстательству, Пресвятая Владычице, но прими моление раба Твоего, скорбь обдержит мя, терпеть я не могу демонского стреляния, покрова не имам ниже, где прибегну окаянный,
всегда побеждаем, и утешение никимом разве тебе, владычица мира, упование и предстательство верных, не прежде моление мое полезно сотвори. От иудеи, дошедшей отрадцы Вавилонии, иногда верую троическую пламень песни попраша, поющая Отце Боже, благословен еси, Пресвятая Богородица, спаси нас, наше спасение, как же восхотел еси спасе, устроите, в утробу Девы вселился еси, Юже миру предстательницу показал еси, Отец наш Боже, благословен еси, Пресвятая Богородица, спаси нас, Валители милости, Гоже родила еси, Мать чистая, умоли, избавитесь от прегрешений и душевных скверн, веруя зовущим Отец наш Боже, благословен еси, славу Отцу и Сыну и Святому Духу, сокровище спасения, источник нетления, царовшую столб утверждения и дверь покаяния зовущим показал еси, Отец наш Боже, благословен еси, и ныне и присно, и во веки веков, аминь, телесные слабости и душевные недуги, Богородительница, любовью приступающую к крову Твоему Дева, исцелите сподобие Спаса Христа, нам росшая. Царя Небесного, Его же поют, вои ангельские, хвалите и превозносите во все веки. Пресвятая Богородица, спаси нас, помощи я же от Тебе требующая, не презри, Дева поющая и превозносящаяся во веки. Пресвятая Богородица, спаси нас, неможение души моя, исцеляющая телесные болезни Дева, да Тя прославлю чистое во веки. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, исцеление богатства изливающий верно поющим Тя, Дева, и превозносящим неизреченное Твое Рождество, и ныне и присно, и во веки веков, аминь, напасти Ты прилоги отгоняющий, и страстей находы, Дева, тем же Тя поем во все веки. Воистину, Богородицу Тя исповедуем, спасение Тобою, Дева чистая, с бесплотными лики Тя величающая, Пресвятая Богородица, спаси нас, Только слез моих не отвратися, я же от всякого лица всякую слезу отъемшего, Дева Христа росшая, Пресвятая Богородица, спаси нас, радости мое сердце исполни, Дева, я же радости приемшая исполнение, греховную печаль потребляющая, Пресвятая Богородица, спаси нас, пристанище и предстательство к Тебе прибегающая будет, Дева, И стена нерушимая, прибежище же и покров, и веселье, Славу Отцу и Сыну и Святому Духу, Света Твоего зарями просвети, Дева, Мрак неведения отгоняющий, Благоверно Богородица Тя исповедующих, И ныне и присно, и во веки веков, аминь, На месте озлобления немощи смирившегося Девы Исцели из нездравия во здравие притворяющие, Высшую небес и чистшую светлость и солнечных, Избавившую нас от клятвы владычицу мира, Песнями почтим. От многих моих грехов не мышествует тело, Не мышествует и душа моя. К Тебе прибегаю благодатней, Надежда ненадежных, Ты мне помози. Владычица и мать, и избавителя, Прими моление недостойных раб Твоих, Да ходатайствуешь и крошчемуся от Тебе, О, владычица мира, буди ходатайца, Поем прилежно Тебе песнь ныне, Всепетый Богородица радостно, Сопредтечу и всеми святыми моли, Богородица ежу щедри тяны, Все ангелов воинства, Предтечу Господень, апостолов двоинодесятице, Святи все с Богородицею, сотворите молитву, Твое же спастися нам. Царица моя преблагая, надежда моя Богородице, приятелище сирых и странных предстательнице,
скорбящих радости, обидимых покровительнице, зриши мою беду, зриши мою скорбь, помози мне, яко немощно, окорми мне, яко странно, обиду мою веси, разреши ту, яко волиши, яко не ему иные помощи, разве тебе, ни иные предстательницы, ни благие утешительницы, токмо тебе, о Богоматери, якуда сохранишь имя и покрыши во веки веков. Аминь. Кому возопию, владычице, кому прибегну в горести моей, аще не к тебе, Царица Небесная, кто плач мой и воздыхание мое примет, аще не ты, пренепорочная. Надежда христиан и прибежище нам грешным, кто паче тебе в напастях защитит, услышу обостинание мое и преклони ухо твое ко мне, владычица Мати Бога моего, и не презри меня, требующего твоей помощи, не отрини меня грешного, вразуми и научи меня, Царица Небесная, не отступи от меня, раба твоего, владычица, за роптание мое, но буди мне мать и заступница, вручая себе милостивому покрову твоему, приведи меня грешного к тихой и безмятежней жизни, да плачуся о грехах моих, кому бо прибегну повинный аз, аще не к тебе, упованию прибежищу грешных, надежду на неизреченную милость твою и щедроты твоя окрыляем. О, владычица, Царица Небесная, ты мне упование и прибежище, покровы заступления и помощь, Царица моя приблагая, скорая заступница, покрый твоим ходатайством моя прегрешение, защити меня от враг видимых и невидимых, умягчи сердца злых человек, восстающих на мя, у Мати Господа моего Творца, ты си корень девства и неувидаемый цвет чистоты, о Богородительнице, ты подашь мне помощь немуществующему плотскими страстями и болезнующему сердцем, единобо Твоей, с Тобою Твоего Сына и Бога нашего, имам заступление, и Твоим причудным заступлением, да избавлюсь от всякие беды и напасти, о пренепорочная и преславная Божия Мать Мария, тем же с упованием глаголю и вопию радуйся, благодатная, радуйся, обрадованная, радуйся, преблагословенная, Господь с тобою».